Привет всем любителям фотографии. У меня есть вот такой вот снимок, достаточно неплохой, с очень приятной композицией. Но небо здесь практически полностью засвечено, за исключением некоторых участков. И этот снимок можно отправить только в мусорку. Но у меня есть еще одна фотография, где небо получилось как раз очень хорошо. И давайте мы сейчас с вами заменим небо. Поехали! Выбираем инструмент перемещения. Цепляем левой кнопкой мыши «Фотография с небом». И перетаскиваем в наш снимок, где мы хотим небо вставлять. Меняем наложение слоя на темнее. Нажимаем Ctrl-T. И подгоняем снимок таким образом, чтобы небо выглядело естественно. Оба снимка панорамы, поэтому они достаточно большого размера. Я смело могу увеличить эту фотографию без ущерба качества снимка. Применяем трансформирование. К верхнему слою добавляем маску. Цвет черный, мягкая кисть. Обращаем внимание, чтобы масочка была активирована. И убираем все лишнее. Но так как небо должно отражаться в воде, делаем следующее. Выделяем слой, копируем его. Нажимаем Ctrl-T, правая кнопка мышь, отразить по вертикали. Захват. Так как оба эти снимка были в RAW формате и не обработаны, нужно этот снимок довести до ума. Копируем все слои на новый слой. Новая фотография появляется в новом слое. Переходим в инструмент Camera RAW. Выставляем точку черного и точку белого. Сделаю снимок немного потеплее. Применю виньетку. Применю фильтр Nik Collection Silver FX Pro. Режим наложения на яркость. Если фотография получилась слишком агрессивная, уменьшаем непрозрачность слоя. Создаем новый слой. Хочу добавить птиц. Птичку! Жалко! Наша фотография готова. Зажимаем Alt. Вот так вот было. И вот так вот стало. Всем пока, отличных сюжетов и побольше лайков вашим фотографиям.